никуда я не поеду. Мы в союзе, хорошо, везде мне стопочку налью. Так, Как? чего ты хочешь посмотреть? Хочешь посмотреть или послушать? Много времени рассказывать, а вот так вот, чтобы сказать, вот что посмотреть. Посмотреть вообще смешно. Наверное, прямо. 200 метров вверх. Пиздец. Видишь, контакт. This little boy's a rascal. Whoa, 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 whoa. Fucking shit. Oh my god. Okay, I'm gonna... А там без нее никак. Там сейчас... Ничего себе, колесо отвалилось. Хорошо, что Никого не зацепило. Да?
Слава. Солдат не убоялся. Пидорас, блядь! Спеши. Такая, так, блин, спешит. Есть. Опа-на, только шо. Капец. В общем-то, те же самые ученые, там же в Советском Союзе, Ой, подметили блядь. еще одно очень интересное явление, которое тоже зарегистрировано как открытие. То есть, ну, Пиздец, это блядь. как Ребята, авария. Ух ты, стой, стой, стой. Ёб твою мать. Нихуя себе. Ты понял, блядь. Нихуя. Премьер-министр Беларуси посетил рабочая поездка в Могилевскую область. Вице-премьер Беларуси Симашко заявил, что белорусским предприятиям надо пробиваться на украинский рынок. В Роскосмосе назвали дату. Alright, now he's paying attention. Oh, he's over. Really? Yeah. Oh, Lord. Jesus Christ. I gotta go. Bye. Okay, baby, love you. 4597 Emily is standing by to take your call this morning. It's quick and easy. Боже мой. Я не услышал. Нет, нет, я другой не буду брать. Вам отца дай корм услышал. Ёшкин кот. Да Алло. мне Акана.
О, бля! О, мамочки! Так это как так-то? Ой, ты что такое? А он, наверное, перебегал или еще что-то. Нет, он не перебегал, они его ловят. Ну, а зачем А это они- куда рвануло? А она куда? Нифига себе с места ДТП скрылась.